Медик! Всем привет, с вами Евгеньевич, вы на канале Red Army Airsoft, и сегодня мы будем делать обзор на младшего брата страйкбольной гранаты М67 и одновременно старшего брата страйкбольной гранаты Егерь от StrikeArt. Генеральный спонсор канала — страйкбольный магазин Airsoft Rules. Короче, в этом видео мы посмотрим на новую страйкбольную бюджетную гранату в пластиковом корпусе от StrikeArt, а также немного поговорим об эволюции страйкбольной пиротехники, все как вы любите. Начну с небольшой предыстории, чтобы понять, в чем суть вообще этой новинки и почему эти гранаты можно назвать новым этапом развития компании StrikeArt. Если вспомнить, большая часть истории компании StrikeArt — это производство страйкбольной пиротехники с картонными корпусами. И связано все это в первую очередь было не с дешевизной производства и экологией, а все-таки с готовностью рынка и возможностями самого производителя. Тем более, про экологичность всего бумажного в сравнении с пластиком — это очень спорный вопрос, который достоин отдельного YouTube-канала про экологию. А картон — это всегда ручной труд в виде пистолета с термоклеем в руках сборщика. Поэтому с ростом объемов производства и спроса выгоднее становится сделать дорогие формы и лить сериями из пластика, чем нанимать еще десяток сборщиков. Так вот, похоже, рынок у нас готов. Есть объемы и есть спрос. И у StrikeArt начался новый этап развития, что даже в бюджетном сегменте они могут делать продукты из пластика. Первая бюджетная страйкбольная граната в пластиковом корпусе от StrikeArt называется Pioneer. Название как бы намекает на принадлежность к стартовой бюджетной линейке. Мол, если ты пока еще не дорос до активной скобы, то вот тебе Pioneer. К бюджетному сегменту в России негласно принято относить гранаты, стоимость которых находится в районе 100 рублей. Средний сегмент 150-200 рублей, а все, что больше 200 рублей, обычно считают топовым сегментом. Прорыв StrikeArt заключается в том, что обычно в районе 100 рублей из сертифицированных гранат попадали только гранаты с цилиндрическим корпусом из картона. Например, самые популярные гранаты всех времен и народов РГС-4 и РГС-6 и хит бюджетного сегмента граната Егерь. На всякий случай поясню, что всякие несертифицированные изделия и изделия с псевдосертификатом мы даже не рассматриваем, как минимум потому, что их не допускают на большинство игр. Итак, вернемся к теме. Главным недостатком гранат в картонном корпусе был картонный корпус и форм-фактор. Все очень тупо. Картон, если его мочить, он размокает. Соответственно, длительный дождь и сырость всегда были главными врагами таких корпусов. Второй относительный недостаток — это цилиндрический форм-фактор, который проигрывает шару в пробивании кустов и вообще возможности закинуть гранату дальше и точнее. Физика тут беспощадна. Зато цилиндр удобнее хранить, но это уже вопрос подсумков. Но в итоге у большинства игроков всегда был выбор: или купить сертифицированную цилиндрическую картонную гранату в районе 100 рублей, или покупать сертифицированную полимерную круглую гранату с активной скобой, но за ценник 200-250 рублей. И вот в 2021 году StrikeArt сделали аналог М67 без активной скобы, зато в круглом пластиковом корпусе и за ценник в районе 100 рублей. В районе это значит, что в зависимости от пироэлемента и наполнителя граната стоит от 90 до 130 рублей. А всего есть 4 варианта. Пироэлемент, эквивалентный 4-му корсару и наполнителем в виде цельного гороха по цене 90 рублей, 6-й корсар и гороховый наполнитель по цене 105 рублей, 4-й корсар и наполнитель из шаров по цене 125 рублей и самая дорогая 6-й корсар и шары по цене 130 рублей. Стоит разобраться, в чем разница наполнителей и пироэлементов. 6-й корсар бахает громче, чем 4-й корсар. Это хорошо для открытых игр и леса. Но в здании на большинстве игр 6-й корсар нельзя. Поэтому 4-й условно для зданий, а 6-й условно для улицы и тех, кто любит погромче и разлет побольше. Зачем тогда нужен разный наполнитель? Дело в том, что есть игры, где допускается только пиротехника с шарами, и горох там просто запрещен. Именно на этот случай были сделаны более дорогие версии с наполнителем из шаров. А еще шары тяжелее, чем горох, а более тяжелый предмет потенциально можно закинуть дальше и точнее, чем более легкий. Наполнитель во всех версиях набит плотно. Незначительный эффект погремушки, конечно, есть, но можно сказать, что граната не гремит. Главное отличие гранат Pioneer от более дорогих М67 — это система инициации без активной скобы. То есть после того, как вы выдернули нитку, срабатывает замедлитель и граната бахает примерно через 3,5 секунды.
Нитка находится под крышкой и привязана к самой крышке. В закрытом состоянии крышка обеспечивает дополнительную защиту от влаги. Чтобы замочить инициатор закрытой гранаты, нужно очень сильно постараться. Как минимум придется подержать ее под водой несколько дней. Для инициации гранаты не обязательно предварительно снимать крышку. Вы можете просто резко выдернуть колпачок вместе с ниткой и сразу бросить гранату. Сам узел инициации пластиковый, но это помимо очевидных плюсов оказалось имеет свои нюансы, которые конкретно подпортили репутацию этой гранате на старте. В случае с картоном нитка при застревании могла просто порвать картон, и для этого не требовалось какой-то особой прочности этой самой нитки. С пластиком такой фокус не проходит. В борьбе пластика и нитки побеждает всегда пластик, поэтому если в этом узле есть какие-то затыки или нитка имеет брак по прочности, она просто обрывается и никакой инициации не происходит. Соответственно, никакого бабаха тоже не будет. Именно с этой проблемой я столкнулся в первых тестах этой гранаты. Нитка обрывалась у 20% гранат. Опытным путем я, конечно, выявил, что нитку лучше тянуть вверх, там меньше на нее нагрузка и нитка не рвется. Но все равно это какие-то костыли и так точно быть не должно. Я написал производителю и выяснилось, что это брак, и производитель уже вовсю отзывает партии из магазинов и меняет гранаты покупателям. Нечто подобное было с егерем, но потом все исправили. Чтобы быть объективным, я дождался якобы исправленной партии, и мы поехали ее испытывать. Новую партию я решил протестировать более жестким и жизненным методом, устроив гранатную дуэль между сокомандниками. В этот раз гранаты инициировались уже не в лабораторных условиях, чтобы камера наглядно сняла, а как попало в условиях боя. Соответственно, шансов порвать нитку было куда больше. И на мое удивление, из 30 гранат сработали все 30, то есть если нитка не обрывается, узел инициации работает как часы. Я не очень понимаю, как у производителя в будущем получится контролировать брак по нитке, но если с ниткой все в порядке, то с гранатой тоже все в порядке. Других реальных недостатков я у этой гранаты не выявил. Круглая, пластиковая, тяжелая, бюджетная. Выглядит как хит на открытых полигонах сезона 2022. Добавить ко всему этому, собственно, больше-то и нечего, поэтому в конце я решил вам показать ту самую гранатную дуэль, так сказать, с видом из глаз. А у меня на этом все. Как всегда, предлагаю обсуждать видео в комментариях, ставить ваши уверенные пальцы вверх, потому что я старался. С вами был Евгеньевич. До скорого. Смотрите дуэль. Раунд 1. 3, 2, 1. Бой! Убит! Убит! Раунд 2, расходимся. Сколько осталось? У меня штук 5. У тебя сколько? У меня 8. А нет, 7. Раунд 2. 3, 2, 1, бой! Че, серьезно? 1-1. Несработки были? Вроде нет. Я пустой. Пойду заряжусь. Раунд 3. 3, 2, 1. Поехали! Убит? Убит. Одна.